Я хочу сказати, що 17 квітня для нашого міста це дуже видатна дата, тому що саме у цей день, у 2014 році, наші мешканці нашого міста показали, що Краматорськ це Україна. Ми всі об'єдналися і більше тисяча громадян нашого міста вийшли сюди, стали біля літака. И продемонстрировали, что мы е украинцы. Из Краматорска ушли, здесь не прижилось. Это сепаратистская гадость. Слава Украине! Будем помнить этот день, он важен для нашего города. В Славенской Краматорске, когда начали всплывать трупы, когда убили батюшку, когда, ну все это, извините, можно скажу прямо. Можно. Когда это быдло стало на блокпосты, потом по появились казачки, мне просто было больно за Украину, вот. очень больно было. Вот. Я понял, что если мы не остановим это все, оно будет продолжаться. Мне эти свято подобається, тому що я люблю свою країну. Моя країна – це Україна.